Англия, маленький городок, паб. Сидит мужик, значит, с очередной кружкой пива и сигаретой. Делает глоток пива, затягивается сигаретой. Вот мельница, я ее построил сам. Сам обтесал камень, сам замесил раствор, сам возвел стены. Все сделал сам. Но меня почему-то не называют Макларен, строитель мельниц. Сидит дальше, уже такой подбуханный, делает еще один глоток пива, делает еще тягу и продолжает. Вот сад. Я его вырастил сам, я подобрал деревья, я вскопал землю, удобрил ее, посадил деревья, ухаживал за ними, вырастил их, но меня почему-то не называют Макларен, садовник. Делает еще глоток. Затягивается сигаретой, продолжает философствовать. Вот мост. Я его сделал абсолютно сам. Я сам вырубил деревья, сам обтесал бревна, сам построил этот мост вот этими руками. Теперь по нему ездят повозки, ходят люди. И меня почему-то не называют Макларен, строитель мостов. Но стоит мне единственный раз уединиться с козой.